дня, це громадський, мене звати Сергій Грішин і я знаходжусь на біостанції Арсенальна, де розпочинається чи то мітинг, чи то пікет, який організувала така собі е, ініціатива, чи ця компанія вона називається Боротьба. Вони ліві і він називається проти олігархів і фашистів. Верніше проти громадянської війни, але тут один з банерів тут проти олігархів і фашистів. Бачите, людина понад усе. Проти громадянської війни людей тут небагато, я не знаю, скільки їх. 20 може людей. І зараз спробую когось дізнатися. Проти чого вони тут і за що вони тут. Доброго дня. Громадське телебачення, Сергій мене звати. А хто, хто може зі мною поговорити, розказати, що тут відбувається? Давайте я. Давайте. представляетесь. Меня зовут Денис Левин. Да. Сегодня мы здесь собрались, чтобы очередной раз подчеркнуть, что игры власти оппозиции очень тяжело обходятся народу. Да. Вот На данный момент по всем территориям, в том числе и Европейского союза, и Украины, и России, проходят либеральные реформы. И власть оппозиции играет свои игры для того, чтобы перераспределить собственность, она обманывает народ, втягивает противостояние межнациональное, в том числе противостояние. И мы сегодня вышли, чтобы в очередной раз подчеркнуть, что народ не должен вестись на пропаганду и власти и оппозиции, а выходить со своими четкими социальными требованиями. А вы, кажется, в раз. Уходило, а Мы выходим в отличие от. Многих политиканов почти э, каждую неделю. Наши акции имеют социальный характер. Это мы выходили против приватизации железной дороги. Мы выходили э, в частности против э, э, невыплаты, э, за выплаты регрессникам вовремя. Вот то есть целый ряд мероприятий с, э, социальных проводится, на котором к сожалению очень мало участвуют граждан. Вот и они а чему вы думаете ведут мало людей в таких акциях, ну потому что они находят очень простые ответы на сложные вопросы. Вот, им говорят, ну виноваты, обычно утверждают, виноваты кто там. Вместо того, чтобы четко сказать, что виноват собственники или капиталисты, им говорят, что виноваты жиды, вот, которые владеют предприятиями, вот. Например, там тот же самый коломойский вот делает, акцентирует внимание на то, что он является не олигарх или капиталист, а то, что он является евреем. То есть в данном случае надо видеть реальные вещи, которые происходят в стране. А происходит что? Смена режима с одного на другой в период неолиберальных реформ. А вы начали с того, что игры в власти и оппозиции, вы в виду, что они между собой Конечно, конечно, это видно. Часть уже видно, что часть партии регионов делает заявление, выходит из партии регионов. Все это делается для того, чтобы потом оказаться и дальше у корыта. Вот. Мы помним, как пришли с оппозиции тот же самый Ющенко и в его аппарате и в том же самом кабинете министров оказался Янакович. То есть, по сути, происходят вот такие вот игры, как, например, это происходило, например, в той же самом Соединенных Штатах, да и в Европе, в Англии, когда двухпартийная система, по сути, одна партия меняет другую, при этом постоянно происходят последние уже. 30 лет происходит неолиберальные реформы, с которой с каждым годом все сильнее и сильнее ложатся на плечи простого трудового народа. Я разумею. А у вас тут какие стоят? Я не знаю. Мы проведем это первое наше такое мероприятие, которое посвящено непосредственно событиям, которые сейчас разворачиваются и на Грушевского, вот. Когда власть сейчас уже фактически во многом договорилась с оппозицией и в определенном смысле это посвящено тому, что э, на этой волне к власти вместе с оппозицией приходят э, ультраправые хулиганы. Вот, то есть э, по сути целый ряд вопросов, которые должны были решаться социально, они замалчиваются. Как долго вы будете тут, или вы закончите тут пикет? Я это на увазі. Мы проведем пикет, и следующие пикеты будут по всему Киеву. А там на одном из баннеров написано про олигархи шестеров. Мы с олигархами уже не разбирались. А фашисты это кто на вашу думает? Фашисты бывают разные. Они бывают и представлены и во власти, и в той же самой так называемой оппозиции. То есть это ультраправые хулиганы, которые придерживаются фашистских взглядов, и непосредственно те силовики, которые тоже стоят на фашистских позициях. То есть фашисты бывают на самом деле очень-очень разные. Меня зовут Денис Левин. Ну, вы Денис Левин тут расповел свою позицию, вернее, позицию своей организации, которая называется «Боротьба». ...у громадские объединения за демократию.